Доброе утро. Доброе утро. На лампу. Привет. Григорий, Гришка, хороший, Григорий. Ага. Кто это? Это Григорий. Красивый мальчик. Дай 100 рублей. Дима. Дай 100 рублей. Слышно? Блин, успокойся. Успокойся. Иди сюда. Иди ко мне. Иди ко мне. Иди сюда. Погладь Гришу. Погладь меня. Чего молчишь? Выпусти попугая. Пойдем, бабушка. Гриша, мальчик, красивый. Григорий курил. Погладь. Как дела, Гришенька? Хорошо? Хорошо. Выпусти. Сейчас выпущу. Выпусти. Выпущу. Дай поглажу. Чего? Я хочешь? Я выпусти? Дай поглажу. Дай поглажу, Гришу. Мой мальчик. Григорий, Как дела? Хорошо. А у тебя? Где был? Спокойной ночи. Ложись спать.